Дедушка хочет на море. Класс! Новый мяч! Что может быть лучше? А где ты взял деньги на мяч? Спасибо дедушке! Выручил любимого внука! Какое совпадение! Меня тоже дедуля выручил. Все девчонки обзавидуются. Вам деньги дедушка дал? Как вы могли их взять? Он же пенсионер, у него их мало. Опа! А у тебя, Лизонька, откуда новый тромбончик? На улице нашла? Да, мне тоже деньги дедушка дал, но я же на дело попросила, а не на ерунду всякую. Так что же получается? Мы все попросили деньги у дедушки. А что же ему осталось? Ну сам посуди. Зачем дедушке деньги? Он же не делает маникюр. И на музыкальных инструментах не играет. Ха, и в футбол. Ага. Выходит, и деньги ему не нужны. Значит, все в порядке. Оп, раз, два, три. Право руля. Дедушка, а зачем ты все вытаскиваешь? Ты разве не поедешь на море? В другой раз, матрос, в другой раз. Придется подождать до следующей пенсии. Ну, ты же обещал отправить Шустрика в настоящее море. Не вешать нос, матрос. Смотри, сколько тут морей, и все настоящие. Отдать швартовы. Лево руля, полундра, по правому борту акула. Шустрик акул не боится. Полный вперед. Штормовое предупреждение. Надвигается буря. А нам все нипочем. Да, матрос, нам все нипочем. И теперь дедушка не сможет поехать на море. Вот. Полундра. А мы уже всю его пенсию потратили. Как же нам теперь купить дедуле билеты на море? Есть идея. Нам ведь папа за каждое дежурство на кухне дает леденец на палочке, чтобы подсластить иголку. Ха, спасибо, что напомнила про мое сегодняшнее дежурство на кухне. Прям сразу настроение поднялось. Сначала дослушай. Если мы много-много раз отдежурим, то получим... Много-много мозолей. Да нет же! Много-много леденцов. И мы обменяем все эти леденцы на билет для дедушки. Точно! Возьмем количеством. Лизка, голова! Полный вперед! Мечты заветные всегда сбываются. Мечтай и пой. Надежды светлые пусть исполняются. Мечтай и пой. Помечтай со мною, мама, о летучих кораблях, о волшебных берегах и странах спой. Спят деревья, великаны и цветочные поля. О волшебных берегах мечтай со мной. Вы, конечно, молодцы. И такая тяга к чистоте и труду заслуживает уважения. Но зачем вам столько леденцов? Дедушка! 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 Дедушка, это тебе. Мне? Да, тебе. Билет на корабль. Да, для путешествия. Спасибо. Спасибо, дорогие. Спасибо, внучки.